Так, начинаем вязать. У нас пряжа Alize, Lana Gold, как бы цвета Гриффиндора, конечно же. Чтобы начать вязать шарф, нужно сначала сделать пробное изделие. Небольшое, постирать его, чтобы четко рассчитать размеры нашего шарфа. У меня это получилось в ширину 7 сантиметров, 14 петель. В высоту вот здесь, вот, по одному цвету я посчитала, у меня тут 6 сантиметров, это 16 рядов. Мне нужно для своего шарфа каждого цвета 11 сантиметров в высоту, это 29 рядов. Соответственно, мы начинаем набирать воздушную цепочку из 28 воздушных петель, плюс будет одна петля подъема. Делаем первую петлю. Начнем с красной вязать, потому что так, по фильму. Так, нам нужно 28 петель. Первая, вторая и так далее. Вот у меня 28 получилось. Делаем одну петлю подъема. И вяжем мы соединительными в следующую от крючка петлю. Не в эту, в следующую. Вводим, вытягиваем нить и протягиваем ее сквозь петельку. И так это первое. Так делаем до конца. У нас должно получиться 28. Так, получилось 28. Мы провязали, делаем одну воздушную петлю, поворачиваем вязание. И теперь мы все время вяжем за заднюю полупетельку, не вот эту. Вот надо повернуть полностью и увидеть, что здесь есть еще один ряд. И за нее во вторую от крючка петлю мы протягиваем также соединительной. Делаем точно так же до конца 28. Это у нас будет уже второй ряд, не считая воздушные петельки. И нам таких рядов для шарфа следует провязать сколько? 29 рядов. Потом у нас будет смена нити. За заднюю. Не забывайте, мы так вяжем теперь все время. Вот когда мы здесь довязали этот ряд, последнюю петельку мы провязываем не за заднюю, а сразу и за переднюю, и за заднюю. И тогда уже вытягиваем соединительную петельку. Это важно, чтобы сохранялся рисунок и не растягивалось ваше изделие. Также опять воздушная петля. И за заднюю полупетельку мы делаем соединительные. Точно так же мы тут в конце мы провязываем за 28 петельку вместе, сразу за 2. И так до конца. Так, я связала 28 рядов. Желательно, чтобы их было четное количество, чтобы при смене нити лицевая сторона с изнаночной не путались. В ширину получилось 14 сантиметров, оно практически не тянется, а в высоту получилось 10, но смотрите, оно растягивается очень хорошо, и это будет красиво смотреться, плюс после стирки она немножечко вытянется и будет как раз как нам надо. Так, провязываем последнюю петельку за 2. И здесь мы не вытаскиваем вот эту. Мы берем желтую нить, делаем петельку и протягиваем, вытягиваем сразу желтую петлю.
Мы это потом все, конечно же, заправим. И делаем воздушную петельку уже сразу желтой. Соответственно, вот смена нити, то есть она вообще не будет видна. Также вяжем за заднюю петельку. Вот смотрите, вот это будет вытягиваться, поэтому ее нужно будет подтянуть. Можно с желтой ее связать. И все, и вяжете также за заднюю петельку. 28 у нас петель должно получиться. И последнюю мы провязываем точно так же за обе петельки. Вот она последняя петелька, мы за обе втягиваем, все провязываем. Вот это, соответственно, лицевая сторона, она выглядит как бы идеально. Здесь этот желтый, либо вы делаете так, либо уже, когда у нас воздушная петля будет, вы тогда вводите желтый, но тогда как бы первая будет как бы красная вот здесь вот. Соответственно, как вам больше нравится. С изнаночной стороны будет выглядеть следующим образом, и это нормально. При смене цвета оно всегда будет так выглядеть. Как бы не бойтесь, что у вас так получилось. Также вяжем 28 рядов вверх резиночкой. Итак, провязали 28 рядов желтенького. Это, соответственно, изнаночка. Вот мы довязываем последние петельки. Последнюю вот саму мы провязываем. И вытаскиваем красную. Сразу сделаем как следует. Вытащили. Красную уже мы делаем воздушную петельку. Желтую мы потом обрежем, подтянем. И начинаем также вязать. Красную можно. Нет, красную мы не вплетем. Ну, значит, просто заправим. Также продолжаем. И красная теперь тоже 28 рядов. Мы так чередуем до конца вязания. Вот сколько вы хотите в длину, чтобы был ваш шарф, столько вы и вяжете, чередуя вот цвета. Сзади оно, конечно же, точно так же выглядит, как и вот смена нити. Ну, пока что выглядит это вот так. Итак, вот мы связали очень много повторяющихся прямоугольничков. Тут у нас 2 нитки так и остаются, пока мы их заправляем потом. Можем сейчас заправить. Но теперь мы приступаем к вязанию таких кисточек. Они у нас в длину будут примерно по 8-9 сантиметров. Поэтому мы должны, они у нас будут, получается, в 2 нитки, отмерить около 16-18 сантиметров и отрезать. И таких 2 штучки, 2 ниточки для одной кисточки. Давайте сделаем. Смотрите, мы сделали, получается, одну где-то каждую по 16, получается, но мы их не отрезаем. Мы просто протягиваем вот отсюда, да, берем сколько нам удобно, протягиваем эту ниточку и протягиваем вот, да, протянули. Раз. И сквозь нее вот эти вот наши 2 вытягиваем и затягиваем. И все, и таких мы делаем столько, сколько вот вам нравится. Они по длине достаточно длинные, да. Вы это можете потом откорректировать, если вам не понравится, что они слишком длинные. Лучше делать чем чуть длиннее, чем потом вы будете полностью все переделывать, потому что они кажутся слишком короткие. Я буду чередовать красную, желтую, но закончу так же, как и начала, красной, чтобы красиво все смотрелось. Следующую ниточку берем такой же длины, что и красная, пополам складываем, протягиваем, ставьте какое-то место, либо одну, либо 2 петли, протягиваем и вытягиваем ниточку. Все, затягиваем. И вот так делайте, в принципе, можете сколько хотите сделать этих ниток и самой петельки, и столько, сколько вам, как часто вы их хотите, зависит только от вас. Продолжаем делать эту сторону и делаем то же самое с началом, либо с концом, с другой стороны.
Так, мы с вами сделали кисточки. Не знаю, сколько конкретно тут получилось. Ну, в общем, выглядит это пока что вот так. Подрезать внизу, то есть тут явно неровно они, как бы, и это нормально. Все это лучше подрезать прямо ножничками после того, как постираете. Ну, а до этого нам осталось только сбоку спрятать все вот эти вот ниточки. Мы их просто ввязываем вот сюда, да, продеваем тут вытягиваем и вот так вот прячем сюда, дальше вот также вверх. И вот это, с этим то же самое. Мы сюда провязываем вверх. Красную, соответственно, красный желательно подвязывать. Вот так мы провязываем, проделаем с каждым прямоугольничком. И на этом завершается вязание. Ну, соответственно, с другой стороны тоже желательно сделать такие же кисточки. И после этого мы делаем ВТО. Подстригаем вот здесь вот слегка ровненькие краешки. И все, шарф у вас будет готов.